Друзья, всем привет! Мы находимся в Одессе, морской вокзал. И сейчас мы поднимемся на второй этаж, где мы будем смотреть выставку природных минералов и кристаллов, природных образований, которые сами выросли в земле. Росли миллионы лет. Итак, мы видим зал, в котором немного людей, которые выставляются, но у них очень много лотов, экземпляров, так сказать. Есть и обработанные кристаллы, есть и необработанные. Вот. А есть у вас турмалин не обработанный? Турмалин не обработанный. Такие прекрасные жиоды природных кристаллов. Малахит зеленый, аметист. Ну, я вам скажу так, что у нас последний раз мы такие шары делали из такого чарета в 17 году. Вот сейчас вот опять этот последний кусок, 2 шара сделали. Прекрасная я думаю, что в этом жиода. году точно ничего не будет, а там опять же все зависит. Невозможно Что? найти шары среднего Поставь. 1400. Это А вот это? цитрин? А это? Слышишь, мне надо что-то, в чем он был мягко, хорошо? Мы хоть красивее. В чем он был? Он мне Или дал дымчатый камешек кварц. мне. Даже если где-то было, может, в коробках, понимаешь? А вот это что? Это азури. Такие вот груздочки. Ой, это еще азуриты. Черепашка из малахита. Собачка Какая ему прекрасная, Давай, какое прекрасное сердце из золотого перита. Просто космос. Подержи воду, Егор. Шары, сферы. Какая жиода охрененная. Агат. На подставку тоже лучше. 2 гривны стоит. Нет, это грамм 2 гривны, Егор. Мы еще купим, Зай, мы еще дальше пройдем, посмотрим, что дальше. Там мы еще пройдем, а потом будем покупать, Егор. Вот какой прекрасный кристалл. Можно попробовать взять его в руки? Это кварц? Хрусталь? Горный хрусталь, да? Хрусталь это прозрачный кварц. Природное образование. Такие вот грани. Пошли дальше посмотрим еще. Идем, идем. Золотой перит. Тут всякие обработки. Какая офигенная жиода. Это не жиода, это друза, да? Друза. Дымчатый кварц с цитрином. Размер. Дымчатый кварц с цитрином. Это не знаю что, но это все очень красиво. Что? А ты знаешь? Агат. Тысяча. Кварц с золотым перитом. Вкрапление. Три 350 гривен такой.
Это как это назвать? Кристалл или друза или как? Друза, да? Мама, Это тоже до 180 месторождения. А какое чье месторождение? Это в Румынии. Румыния. я конфетки купила. Друза кварца. 350. Такая гигантская жода, 25 тысяч гривен. Аметистовая. Это окаменелая? Окаменелости. Авантюрин. Рака стоит на первом месте в авантюрине. Это авантюрин. Есть вот такой еще. Гематитовый авантюрин. Охренеть. Бокситовый. Любой 130 гривен. А сам металл бронзовый. Это не знаю, что. Аметистики красивые какие. Природные кристаллы. 10 гривен. Это, наверное, цитрин. Ее же нужно снять 350, потому что подорожала бронза. Золотой перит. Хорошо, если вы На знаете. кварце, наверное. Это уже мы сейчас держимся на таком. Сегодня просто не хотим повышать. Что литье подорожало. Ну и камни тоже. Ладно, вам 250. Сейчас я вам запакую. Смотри, такой камешек. Положи на место. Мне его подарили. Положи на место. Мне его подарили. Это агат, я так понимаю. Севочка. Аметист. Перит. Там есть периты, бабусинки с отверстием, а есть лес. Угу. Мама, а ты Почем такой? 10 гривен. Ну, дайте вот такой, пожалуйста. Один? Да. Окаменелости. Хорошо. Мам, смотри. Аметист. А вот золотой перит, как он выглядит в породе. Вот такие кристаллы растут сами, кубики, прямо в породе. Это не обработанные кубики, это природные кристаллы. Вот их много. Мама, можно чуть попозже надо?
Вот их много. А вот кубик. Наглядный пример, как и золотой перит растет в природе. Золотой перит, в нем очень много железа. А тебе какой больше нравится? Ух ты, прикольные. Мне из этих вот нравится вот этот оранжевый. А что это за камень? Как? Розовый турмалин. Да. Окаменелости. Кулончики всякие с жиодами. Сфера. Черный агат, наверное. Кварц, волосатик. Не, Саша пусть придет и попляшет. Это кто? Флюорит. Боже, флюорит свой любимый не узнаю постоянно. А вот смотрите. Что ж такое? А вот такую знаете? Вообще. Красота какая, Вообще. боже. Как мармелад мне напоминает вообще. Это Боже, что любимый. такая приятная атмосфера от всех этих кристаллов. Да, ну хорошо. Я даже забыла, что мне плохо было. Мне тут сразу нормально все восстановилось. И одна беда, что жарко. у нас там внизу Я тебя записываю на завод другому рассказать. 10 тонн камня руку. Какие пирамидки обалденные. На той выставке охотились именно на Киевский ювелирный завод. А от чего это тянется? У них вот это вот Володарск-Волынск, вот это все, у них его отжимают. Это один и тот же хозяин, депутат, который это все делает. Его там, короче, плотно это, и вот это все как бы звенья одной цепочки. Это природный кристалл? Шлифованный. Это уже граненый, да? Шлифованный, полированный. Слышишь, но там они помимо киевского ювелирного и все. Ну то есть они уже решили, пришли по ним. А ты там торговал? Я нікуди не їжджу зараз, ну якісь міські. Так, а цена это за грамм или как? Там за грами, але там не написано. Там треба плюс-мінус такого розміру гривень 150. Это розовый кварц, да? Дешевий кварц. Я приїхав сюди тільки тому, що море, що можна поплавати. Якби не було моря, не Такое море, що я лучше дома в ванной поплаваю. Ні. Это золотой перит? Це є, напевно, що це халькопірит. Угу. Мама, смотри, какие. Это море тут болото. И имеют Понятно, цвет что это и лучше, вкус прозрачный, да? Водичка тепленька, міні-метрова хвиля. Здесь нет нормальной системы канализации 100 лет. Но откуда тут относится? И вот А тут это три что за огромных- минерал? Це є кварц, всередині кристали турмаліну. Кварц с турмалином. Так, є таке, є таке. Азовское море, это вообще болото такое. Кварц с турмалином. Смотри, какой красивый. Ложишь, он при... Этот, есть у него
Боже, аж не верится, что в природе такое могло само образоваться. Мне больше вот этот нравится, смотри. Он легкий. Это, наверное, смола. Там хорошая Албания, это юг Албании, вы доехали до аэропорта 600 км. Вот там уже... Все помінялося, все Ну там как бы по бюджету хорошо, там... Там недорого. Пока еще. А как вот этот называется минерал такой пупырчатый? Халцедон? Халцедон. А вот эта друза большая, это что? Кальцит, манганокальцит. Мальганокальцит. Так, это агат. А вот такой голубой кристалл, это кто? Кіаніт. Кианит. Боже, какая прелесть. Мама, это тоже это Золотой перит. Боже, какая прелесть. Особенно вот эти природные кубики. Это, конечно, космос. Цитринчик мой любимый. Так, я же еще до сих пор цитрин не купила. Золотой перит. Это какой-то металл выращенный, сказали. Турмалин. Какой-то еще минерал сзади. Турмалин. Там еще топаз. Жиода топаза. Сам топаз. Рубин. Халцедон. Халцедон. Перитики. Мне нравится горный хрусталь. А это природные образования. Горный хрусталь, природные образования. Мне нравятся дикие именно камни, необработанные. Розовый кварц, я так понимаю. А вот такой необработанный розовый кварц почем? 1,5 за грамм? Розовый кварц. Мне кольцо за 20 там. А взвесьте вот такой вот камушек. Араганит. 140 такой може. Хорошо, спасибо. 140 гривен вот такой вот необработанный розовый кварц. А почем цитрин? По 2 гривні за грам. Что?